В общем, мяу. Помял, короче. Красиво надо сделать так вот. Друзья, всем привет! Вы на канале Эпицентр Звука. Сегодня у нас обзор, уже, наверное, увидели в описании. Сабвуфер Dynamic State CSV 32.22S. Ничего не буду рассказывать, какой он там, хороший, плохой. Я хочу понять ощущения от него. Ну, в общем, смотрите, как я сделал. Вчера я весь день погонял его от 60 Гц. Ну, в половину мощности. Ну, как бы там надо размять. В общем, мяу. Помял, короче. Все целое, я ничего не ушатал, как обычно бывает, но все целое. В общем, смысл какой? Ну, надо сделать погромче. В общем, полдня еще на 50 герцах. В общем, по характеристикам у саба написано от 30 герц играет до вверх резать 500 герц. Вот по характеристикам все резанул. Включил. Вот так вот посидел немножко, думаю. Цена его 6750. Dynamic State. 750 ватт в номинале. Тряпки вот никакой нету, жалко. Ой, кофе вкусный. Я вот салфетку приобрел в кафе, чуть-чуть такую, далее не очень. Салфетка ведет себя без саба. А так сейчас будет с сабом. Песня одна, потому что банят YouTube. Простите, трек не знаю тоже какой. Вот Индия какая-то. Смотрим на салфетку. Так, и мне интересно, как все-таки ведет автомобиль снаружи. Говорю сразу, шумки нету от слова вообще. Шумка хорошая СТП. Виброшумоизоляция СТП. Вот, СТП класс. Аэро СТП это улет. У нас, кстати, в продаже есть. Так, ну что, идем на улицу смотреть, как у нас ведет себя автомобиль. Тут вот тишина, вот так вот птички поют. Просто интересно, как он снаружи. Ну тут, конечно, дверь задняя тяжелая. Чуть-чуть подальше отойти, шум какой. Сейчас откроем пятую дверь.
Side Beats, the producer. О, короче, он флексит хорошо. Ветерок делает, конечно, волосы не будет прям шевелить конкретно, но за 6750 Dynamic State. Я просто похлопаю. Ну что, погнали искать наших обзорщиков, независимых экспертов, которые сядут, послушают и скажут свое мнение. Чего мне стесняться? Первая проба Саба. Ну, короче, не передать эмоции, прям вообще уши в шоке. Ну, нормально долбит. Неплохо, если честно. Давай Прям в следующего шоке. мучить. Следующий. Давай сейчас позовем еще кого-нибудь. Привет, а то вы все боитесь, что Да, я не боитесь. боялся, я курил же, да? Как зовут? Дима, Женя. приятно. На YouTube не страшно? Ну, все. И еще одного попытка. Ну как ощущение? Офигенно вообще. Цена знаешь какая? 6750. Да? 750 ватт. Если правильно все подключено и настроено, вот так вот он херачит. Охренеть, неплохо. Недорого и работает. Конечно, недорого, нифига. Я такие, может, ну, такой звук ощущал на себе за 40, за 50 тысяч. Блин, вообще суперско, слушай. Супер. Давай другого кого-нибудь. Может, Да, они, наверное, не поймут. сейчас риск. Готов. САП стоит 6750. Ну копейки. Вообще хуйня, блядь. Хуйня. Это ты вот мелкому Романову, блядь, рекламируешь. Не, нахуй. Не, ну ты должен знать, что можно и подешевле.
ты ебанись, блядь. Ты чё, еба. О, аж, блядь, коленки затрусились. Говорит, машина трусится. Да, все, друзья. Ебать. Охренеть. Нормально дует. Аж уши так, знаешь, поднимается. Там Это без коробки стоит? без коробки, да. Худею, блядь. На траве? Ебать. Салат. Да ты козел, блядь. Всякую хуйню жру, блядь. Эту гречку, да, блядь? Да, да. Друзья, подписываемся, ставим лайки. Мы стараемся для вас, чтобы вы понимали, что за звук. Как бы я ни старался это сделать, но я не могу передать звук. Думал, в наушниках будет хорошо. Нет, САП забивает микрофоны. Ну и, кстати, да, по поводу микрофонов. Какой микрофон хорошо пишет звук именно внутри салона, когда САП качает, вот разрывает, чтобы качество было какое. Пишите в комментариях. Буду рад почитать. И вот хорошему совету я обязательно этот микрофон приобрету. Укажу ссылку, кто посоветовал, на комментарий этот микрофон. Ну, все, ребята. Динамик сейл за небольшие деньги. Короче, у меня нет слов.